Казалось бы, обычная деревяшка, но если ее правильно обработать, то она становится полкой и стильным элементом в дизайне комнаты. Установка очень простая. Необходимо сделать 2 отверстия в стене сверлом 10 мм, затем вбить туда дюбели, вкрутить в них шпильки и далее установить на них полку. Они отлично впишутся в интерьер спальни, гардероба, прихожей. А еще такие полки выдерживают нагрузку до 5 кг, и их можно сделать самому. Подробную схему создания такой конструкции оставила в своем дизайн-канале. Сохраняй и подписывайся по ссылке в описании профиля.